Музыка нет, особо с не очень давних времен, 4 года. Ну и вокал года вот 2. Ну, скажи, ну, иногда выступал. Отец. Выступал немного, выступал мало. В учебных заведениях, колледж, там, где -то. Еще очень люблю велосипед. Да. Велосипед это тоже, в принципе. Ходит ту половину жизни вместе с гитарой. Ну и, в принципе... видно. Здравствуйте, я Макс. Я музыкой занимаюсь недолго, тоже 4 года, кстати. А вот музыкальной школы. Почему вот? Ну, потому что я для себя потом решил погулять еще. Такое. Вот. Можно сказать даже, что сейчас это выступление, это мой первый большой дебют, потому что больше в таких масштабах ну, я не выступал. Ну, я вижу, много моих знакомых, а некоторые люди видят меня в первый раз. Ну, надеюсь, что все выйдут с позитивными эмоциями. Чуть-чуть да. о себе. Ну, я так чуть-чуть рассказал, но еще чуть-чуть о себе. Еще занимаюсь помимо тары еще на да, ударных. Вот. Э, тоже несколько лет. Ну, в общем, можно сказать, что музыку я очень люблю. Спасибо. Можно? Может, ребят, вот все думаю, заметили, что вы играете такую специфическую музыку, это не попса, это не всем известные песни. Расскажите, а как вы к ней пришли? Ну, можно сказать, что наш дуэт, я и Миша, это встреча интересная. Два мальчика играют одинаковые песни. Никогда в жизни не виделись. И тут по счастливой случайности мы встретились, да, на улице встретились, вот почему мы уличные музыканты. Ну и поняли, что мы, ну, нормально поняли. Поняли, нормально поняли, что есть, вкусы в музыке у нас одинаковые. вот, И мы решили как-то вместе с сотрудничными, если это можно так назвать. Вот. наша глядящие, думаю, еще какие-то запитания. Есть запитания? Прошу. Есть ли Есть по то есть индивидуально. Мои есть записи. Есть одна совместная. Можно найти на просорке. В общем, если интересует, находите нас. <плес> Смотрите наши Вместе. уже вот вот вместе ну вместе на улице еще вопрос давай что еще запитанные вопросы должны рады на всем нам нам стоит